древний, старинный такой район русский, Верхняя Волга. И там были записаны песни, которые распространены почти по всей России, потому что их распространяли пастухи, игравшие вот на таких вот инструментах, на таких вот рожках. Ой, малючка,
мене. Ездил, ездил, тёмочка, быстрее село. Ездил, ездил, тёмочка, быстрее село. Ой, присела, присела, быстрее города. Ой, присела, присела, быстрее города. Искал, искал, Марюшку, ой, самый по себе. Нашел, нашел белую, сам для себе. Нашел, нашел белую, ой, сам для себе. Давайте споем еще оттуда же, из Истерской области. Споем красивую, очень песню, лирическую. В общем, все лирические песни русские достаточно грустные, потому что у них вот такие вот сюжеты, связанные со сложными отношениями, с выяснением этих отношений, поэтому они все очень грустные. Какую сейчас песню? Уж я думал, да. Уж я думал. Ах, я дам!
скаронку объезжаешь, как со всеми с добрыми людьми град распростелилась, как со всеми с добрыми людьми распростелилась, а со мною с молодою шляпу поклонился. Этот инструмент называется гусли. Он очень распространен был на северо-западе России. Очень похож на кантели. Это очень родственные инструменты. Сейчас мы... Сейчас мы споем еще одну свадебную песню. Тоже из Тверской области. Кого-то еще надо припеть. Да, кого-то еще припеть. Расхрабритесь уже. Сашу и Лену. Сашу и Лену, хорошо. Принимаем заказ на припевание. Все получается. Проверено. Оп, Сашка, Ленка, держитесь. Неправдивая Калина, да неправдивая Калина, сказала свести не буду, сказала свести не буду, белого светику не пущу, белого светику не пущу. Красную дырку не сражу, красную дырку не сражу. Вот пришла весна, зацвела, вот пришла весна, зацвела. Белого цветику упустила, белого цветику упустила. Красную ягодку зродила, красную ягодку зродила. Теперь мы отправимся на Аку.
это приток Волги, река Рязанская область, и тоже несколько песен из Рязанской области сейчас поем. А начну я с такой поучительной песни о том, как дети должны слушать родителей. Если они их не слушают, то получается очень серьезные и хорошие истории. Он кидает, он бросает.
Ох, ты, Лёля, поясница обломилась.
сейчас, ну, для деток я попрошу Машу, и мы с ней споем и сыграем парочку песен таких веселых. Весной иду!
есть много разных видов припевок и страданий в России. Вот эти одни такие грустные страдания. Называется «Завидочка». Da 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 da
давайте отправимся сейчас в короткое совсем путешествие к казакам. Мы тоже немножечко связаны с казачьими песнями. Вот через Машу, которая у нас поет казачьи песни. Почему-то не знаю. Нравится, наверное. Вот. Ну и отчасти, наверное, через мою родовую линию, поскольку отец служил как раз в тех местах, где проходили казачьи посты в Тамбовской области. Так что казачья песня там тоже близка. Ну что? Вот у нас даже с Машей такие костюмы двоечки казачьи. Стилизованные, в принципе, это казачьи. Зародилась сильно красная ягодка да ягодка в сыро она Она пошла.
Старый, старый, ай, нашел
премладости ваши, земля тела, земля дали на попе. Она хотелось земля дали на попе. Сладкой водочки от Бога шаги. Странный инструмент, я хочу вам показать, он делается из травы, и выпасали с ним ткани. Это флейта, у которой всего два отверстия сверху и снизу. Ай, на лилилю, лиша, лилилю.
одна, сейчас прозвучит баллада, очень грустная, которую я слышал вчера перед выступлением шведской группы, кто-то ее включил. Это баллада про Королюшку. Она записана в Тверской области, на границе с Псковской. И она очень близка к такому вот стилю западно-русскому. Бросила жену бояриню на горе-банице, ой, бросил жену да бояриню на горе-банице. А сама же наш королюшка пошел в шатер спать, ой, я сам же наша королюшка пошел в шатер спать. Ложилась спать королюшка, Богу же не молясь, ой, ложилась спать королюшка, Богу же не молясь. Приснилась сон королюшке, не слишком сон хорош, ой, приснилась сон королюшке, не слишком сон хорош. Как из-под правой рученьки да вылетел сокол, ой, как из-под правой рученьки вылетел сокол. А из-под левой рученьки утица проплыла, ой, а из-под левой рученьки утица проплыла. Пошел же наш королюшка к бабушке сонной гадать, ой, пошел же наш королюшка к бабушке сонной гадать. Ты, бабушка, отгащица, разгадай мой сон, ой, бабушка, отгащица, отгадай мой сон. Ай, милый мой королюшка, не слишком сон хорош, ой, милый мой королюшка, не слишком сон хорош. Твоя жена боярыня сына же родила, ой, твоя жена боярыня сына родила. Поехал наш королюшка ко своему двору, ой, поехал наш королюшка ко своему двору. Воротики тесовые стоят отворены, ой, воротики тесовые стоят отворены. Жена боярыня во гробе лежит, ой, жена его же боярыня во гробе лежит. Ай, сын ты мой, сыночек мой, остался сиротой, ой, сын ты мой, сыночек мой, остался сиротой. Родимой матушке, а у меня королюшки нет молодой жены, ой, а у меня королюшки нет молодой жены.
Сергеевне. Под гору
помолися, Богу помолися. Тебе тело, тело моё тело, у земли лежать и тебе тело, тело моё тело. Злата, не серебра, не добрая дёжи. Только надо мне два сажня земли, да четыре доски. Только надо мне два сажня земли, да четыре доски. Высоко, высоко, улетел высоко, высоко, взлетел высоко.
високо, високо, поднялся сако високо, за облако улетел сако високо. Выше того, моя радость, выше того, выше того. Выпроводить гостей из дома. Вот. Спевали такую песню.